смотрели, как танцует в парке дождь. Один сказал, что дождь сердечный лекарь. Другой, что дождь – вода, а чувство – ложь. Потом нежданно солнце заискрилось, как будто у небес своя игра. Один сказал, что это Божья милость. Другой сказал, замучила жара. А мимо них прохожие спешили, мелькали, исчезая, кто куда. Один сказал, какие люди злые. Другой спросил, а вдруг у них беда? А в парке на земле лежал мужчина. Смотрели люди косо и ворча. Один сказал, напился, как скотина. Другой, а вдруг инфаркт? Скорей, врача! По парку шли влюбленные. Казалось, что ловят каждый взгляд друг друга вдох. Один сказал, уж лучше б не влюбляться. Другой, счастливый, дай Бог. И вот уже у входа магазина застыл один от этой красоты. Другой сказал, немытая витрина. А первый любовался на цветы. А дома, посмотри, она сказала, с восторгом у раскрытого окна. А он ответил, рано, старый стал. Она ему, да нет же, там луна. Один ворчал на всех вокруг полвека, другой любил весь мир за солнце свет. Два абсолютно разных человека живут в одной квартире много лет.